Мне нужны ее миллионы. Поздравьте меня, полковник. Я счастливейший из людей. Полковник! Сэр, что вы делаете, сэр? Сэр, оставьте меня в покое. Сэр! Не стоп, сэр! Мне столько лет! Я счастливейший из людей. Не стоп, сэр! Подлецу. Никак не мог предположить, что можно было жениться на такой вульгарной особе. Вы считаете ее вульгарной? Разве вы сами не предлагали ей руку и сердце? Вы получили отказ. Теперь, увы, все ее миллионы для вас потеряны. Это очень и очень жаль. Леди and gentlemen, я должен сделать важнейшее сообщение из нашей жизни. Друзья, вернее, я скоро вижу одинокого холостяка. Но вдруг мы начнем сея, осветишь этот лучом жаждущую счастье. Уступая великому шуму сей, я согласился отдать мою племянницу Энни, человеку разъяснила. Поговорили волшебным феей, я так согласился сочетать. Не нужны родители Бетти и мистер Фрэнсис Честная. Единственное друга, Мелон Фрэнсис Честная. Это божественная фея оказала мне высокую честь, согласившись стать моей обожаемой супругой. Имя моей феи Донна Роза Дельвадро. Дельвадро. Дальвадорец. Можно войти? Ведите. Я вам не помешаю. Но. Вот она, моя фея. Что такое? Я тетушка Чарли из Бразилии, где в лесах живут много-много диких обезьян. Успокойтесь, сударь, я могу хоть отчасти заменить вам Донну Розу. Молчать, старая ведьма! Разрешение на брак недействительно, потому что это подложная тетка! Зато я настоящая! Да? А как вас зовут? Донна Роза Дальвадорец. Вы? Донна Роза. Я старый солдат и не знаю солдат. Но когда я впервые увидел вас, очаровательная Донна Роза, я глянула. Любовь и бедность навсегда. Меня поймали в сети. По мне и бедность не беда. Не будь любви на свете. Зачем разлучница судьба? Всегда любви помеха.
И почему любовь раба достатка и успеха? Богатство, честь, в конце концов, приносят мало счастья. И жаль мне трусов и глупцов, что их покорны власти. Твои глаза горят в ответ, когда теряю ум я. А на устах твоих совет хранить благоразумие. Счастлив тот бедняк с его простой любовью, кто не завидует никак богатому сословию. Ах, почему жестокий рок всегда любви помеха, и не цветет любви цветок без славы и успеха? До свидания.